Так, девочки, мальчики, доброго времени суток. Вы на канале Амадея Таро, с вами Вероника. В этом вопросе, в принципе, ничего нового. По поводу расклада. Расклад, возможно, для многих необходим. Почему? Потому что тасовала колоду перед тем, как подготавливала, в общем, карты для видео. Выпали вот эти карты, дно колоды и как бы лицо. Колесо фортуны, тройка мечей. То есть, значит, эта тема для кого-то очень актуальна. И многие хотели бы сейчас получить на эти вопросы свои ответы. Значит так, расклад подойдет тем, кто точно уверен в том, что ему кто-то делал эти крадники. Те, кто не уверены, лучше не смотрите, дабы не накручивать себя, ну и в голову, знаете, лишнего не брать. Итак, сейчас вы выбираете варианты. Голубой, белый, зеленый. Тут тоже ничего не меняется. Наверное, я опять сделаю выкладку карт. Постараюсь сделать расклад не такой, как обычно, который у меня влетает в 1,5 часа, час и тому подобное. Так, еще вот по вот этой колоде дно дороги и... В общем, карта воды выпала по оракулу теней. Опять же таки при подготовке карты. О чем это говорит? О том, что человек с прошлого, тут по-любому бывшие, те, кто привороты вам делали, на дорогах работали. Еще такой момент. Ну, если брать мою любимую колоду веретника, то товарищи, которые слишком надменными себя почувствовали, те, в принципе, крах иллюзий получают. Но это как бы общая, да, картина. А сейчас посмотрим в деталях. Расклад, конечно, попросили сделать на эту тему, но, как оказалось, даже для меня вопрос актуален. Так что, в принципе, можно даже и мне загадать какой-то вариант. Итак, по всем 3 вариантам сейчас сделаю выкладку карт. Почему оставляю это вот все в видео? Потому что, ну, как я уже писала, для любителей посмотреть, тасуются ли карты, а как это происходит. И, ну... В общем, сами понимаете, люди бывают разные, думают, что многим тарологам делать нечего, и они как бы, ну, специально карты подтасовывают. Значит так, смотрим. Смотрим такой вопрос, что крали у вас. Это будет первый вопрос для всех 3 вариантов. Что же крали? Так. Так, на вот этой колоде посмотрим, сняли ли вы крадник своим ритуалом последним, который вы совершали. Может быть, просто чистку проводили. Возможно, целенаправленно снимали крадники. Там уже смотрите, у кого как. Вам как бы лучше знать, чем вы занимались. Карта отрава. Ну, понятно, кто-то... А что хотят сказать по этой карте нам? Ну, тут четко тоже, да, показывают, что просили, были запросы на то, чтобы у вас была нищета. Ну, мы же понимаем, что красть могут не только денежные потоки.
Красть можно что угодно, в принципе. Итак, смотрим тоже на 3 карты. Постараюсь все-таки не долго расклад делать, не затягивать, ну а там как уже пойдет. Так, сняли ли вы этот крадник? Значит, совет вам в плане магии, может что-то доработать нужно, или же все хорошо и все идеально у вас вышло. В общем, эдакий совет. На первый вариант карты не хотели вылазить. Там что-то точно у вас кто-то мешает вам в работе, в ваших ритуалах. Так. Да вот сюда пусть, наверное, мы его положим. Тем, кому вот эти вот выкладки не интересны, соответственно, проматывайте. Итак, загадывайте свой вариант. Естественно, кто не успевает, ставить на паузу. А мы начнем. Мы начнем как обычно. Так, эти оставляем в стороне. Даже вам их видно. И начинаем с голубых камушков. Итак, первый вариант — голубые камушки. Смотрим, что же у вас крали. Ух, сколько же здесь вариантов-то может быть. Слушайте, первое, что приходит в голову, это значит, у вас были какие-то определенные иллюзии относительно каких-то отношений. И человек, что-то вам делая, вот знаете, хотели сделать одно, получилось другое. На самом деле забрали у вас вот эти иллюзии, разбитое сердце, то есть разочарование, какие-то там обиды по отношению к партнеру. То есть как будто ваш негатив на себя перетянули. Но если брать по физике, то увели партнера. Отношения либо уже давно были, либо только начались как бы недавно. В общем, партнера как бы увели. Но на самом деле, то, что вам кажется, что вас украли, у вас украли, не украли. Поверьте мне, вам чертовски подфартило. Возможно, вам так не кажется на данный момент. Возможно. Но поверьте мне, они забрали очень много негатива из вашей жизни через этого человека. Сейчас детали хочу поглядеть. Детали. Так, второй аспект по краднику. Замораживали ваши способности.
чтобы вы не смогли двигаться дальше, чтобы все ваши идеи шли, в общем, ну, не сколько прахом, сколько, знаете, в стагнации, чтобы вы находились. Возможно, перекрывали вам связь с вашим родом, дабы вы, знаете, дабы у вас притупилась интуиция. Вот так вот я скажу. Вот что здесь было. Что крали. И еще очень людям хочется, чтобы вы не прояснили какую-то ситуацию, чтобы определенные факты оставались вне вашего видения. Опять же таки, это уже детали, как я и сказала, притупляют вашу интуицию, закрывают вашу связь с родом. Но, повторюсь, вам кажется, что у вас крадут. На самом деле у вас не крадут, вас избавляют. Вас реально избавляют от балласта, от лишнего балласта. Через этого человека вы попали на тех людей, которые блокируют вам ваши способности, да? Блокируют вас, давайте так будем говорить, и ваши сферы жизни, ваши все начинания, там, да, ваше стремление к новому, к лучшему, ну, в общем, что вы там хотите, вам лучше знать. Так сказать, веру в светлое будущее, да? Блокируют. Желания это у каждого разное, могут быть цели, устремления, но... И задайте себе вопрос, а нужен ли вам такой человек, который тянет третьих лиц? Понимаете, ведь, ну, мы же понимаем все прекрасно, что в любой ситуации всегда виноваты оба. Так, ладно, поэтому мы посмотрели. Теперь смотрим, сняли ли вы ритуалом. Что вы там ритуалили, сняли ли? Так, несколько вариантов. Тот, который... человек вас предал, придет вроде как прощения просить. Вроде бы ваши молитвы помогли, но, понимаете, этот человек лжецом выпадает. Сняли ли вы? Как-то конкретики таковой, как нет. Сняли или не сняли. Может, что-то подсняли, раз собирается прийти обратно. Но, понимаете, это вечная борьба. Но, в принципе, выбирать вам. Нравится вам в жизнь тратить на борьбу с этим? Ну, возможно, у кого-то это просто такой период, когда вы учитесь, набираетесь опыта. И вам это надо. Но большинству людей, в принципе, находиться в этой кутерьме не особо приятно. Так. Еще. Сняли ли вы? Смотрите, как я и сказала по первому варианту, мешают вам и прилично мешают. В общем, этот товарищ, который придет, если мальчики смотрите вы, значит, это ваша девочка к вам обратно вернется. В общем, ваш партнер. Вернется-то вроде как с прощением, да, но, понимаете, вы параллельно получаете как разочарование. Ну, тут молитва падает, но не обязательно, знаете, чтобы вы просто молились, и у вас там что-то получилось. Это также может быть и заговор во время ритуала. Поэтому разочарование вы получаете. Вот знаете, у меня такое ощущение, что сняли, чуть-чуть раздвинулись вот эти вот туман, сумрак вокруг этого человека, и он появляется. Но со стороны...
третьих лиц работа идет, вот, чтобы вы понимали, вот такие жернова. Понимаете, жернова постоянно. Есть определенный вид людей, которые настолько безбашенные, что фигачат ежедневно. Есть, да, такие господа. Понимаете, больные люди, что тут сказать. То, конечно, вы одним ритуалом, это вам постоянно в ритуалах сидеть. На это нужен очень большой запас энергетики вашей личной. Я не смотрю, пробивали вас, не пробивали, смотрю четко, конкретно, получилось ли у вас снять крадник, и что крали, и вообще что за ситуация. Вот. Еще давайте посмотрим. Не получится сегодня у нас быстрых раскладов, потому что вот просто интересно посмотреть, а что же там дальше. Зависимость у вас есть от этого человека. Слушайте, не создавайте себе кумира в виде этого персонажа. Даже если этот человек вернется в вашу жизнь, он через время, во-первых, будет самовозвышаться за счет вашей энергии, за счет того, что вы в него будете вкладывать. И еще чему-то вас там научать попытается. Понимаете? Сам останется под зависимостью. И вы будете в созависимых отношениях. Это, это не есть нормально. То есть, повторюсь в третий раз. У вас ничего не украли, вас освободили. Что там с вашей молитвой, мне интересно. Слушайте, во-первых, через ваш ритуал вы получите откровение, возможно, уже кто-то видел во снах подсказки, исцеления. Да, лично вы через этот ритуал исцеляетесь. Вот лично для вас этот ритуал вообще в плюс. Но для вашей цели, которую вы, так сказать, преследуете, да, якобы вернуть себе ваше, этого мало. Этого ритуала мало. Нет, враги не повержены ваши. Как я и сказала, враги ваши не повержены здесь. Смотрите, даже если этот человек вернется, готовьтесь к тому, что у вас поедет крыша. У вас просто по психике за счет того, что третьи лица постоянно работают, даже если вы в этой мельнице отстоите этого персонажа, вам будут долбить. Вот знаете, вот пока вас не накроют крышкой гроба. Либо здесь, вообще ситуация такова, либо здесь отстаивать себя и своего человека, идти чистить или самой это делать, самому чиститься, да, защиты выставлять. Но это постоянный круговорот. То есть у вас не будет передышки в ближайшие 6-12 месяцев. Причем, если кому-то обращаться за чисткой, защитой, допустим, да, почистить и вас, и вашего партнера, не факт, что вы не получите по голове от высших сил. Не того вы чистите. Этот человек, предавший вас. Понимаете, вы должны понять, что вы достойны лучшего и большего в этой жизни. Вам не нужен такой человек, который тянет не просто третьих лиц, а негативщину еще в вашу жизнь. У вас там туз жезлов был, вы жрица, то есть, у вас вообще потенциал аховский. И хочу вам сказать по секрету, жрица, туз жезлов, и вот этот человек, в общем, знайте себе цену. Если, девочки, кто смотрит, знайте себе цену, потому что вот тот ваш партнер, может, это и друг, подруга, вы там воюете, да, за этого человека.
я скажу вам так, и в подметке вам не годится. Вы пошли дальше в развитии, он стопорнул все, он остался там, где вот он пошел к этим третьим лицам, это его болото. Не мешайте ему в этом болоте жить, не спасайте его. Правды от этого партнера вашего вы не добьетесь, будет лицемерить. А все почему? Потому что он под подселенцами. То есть, ну, на нем уже приличный такой, знаете ли, букет товарищей из кладбища. То есть господ призвали, господа выполняют свою работу. В общем, вот так вот. Так, пока оставлю это. Хотя нет, знаете, вот нет, не оставлю. Не оставлю, эти карты нам еще пригодятся. Это я так уточняла, эти моменты все. Так, совет. Давайте от рода для вас. Пока еще вас полностью не прикрыли. Вот не прикрыли, вижу, что не прикрыли вашу связь с родом. Если просто псалмы, молитвы читаете, читайте, не бросайте это дело. Так, там запись хоть идет? Да, все отлично. Так, совет вам. Книгу теней себе завести, это раз, если есть, отлично. Записывайте туда все, ваши ритуалы, в общем. Если от кого-то... Такое ощущение, что у кого-то есть эта книга от родственников, от дедушек, от бабушек оставлена. И вот, возможно, в этой книге есть запись о том, какой вам ритуал сделать. Но, если за что-то берете сделать любой ритуал, во-первых, сканируйте для себя, как он сработает. Во-вторых, знаете, во Вселенной есть множество дверей, но есть те, которые не следует открывать. Об этом еще помните. Магия, стихия огня вам в помощь. Все, что связано с огнем. Хлеб, подношение предкам, духам рода, либо же богам, либо же элементалям, стихиям, с кем вы там работаете. Хлеб в подношение, пожалуйста. Сейчас уточню. Так, мальчики, девочки, убирайте все свои ранимости. Кто-то вам поможет. Возможно, вот вы попадете на это видео и получите для себя как, ну, подсказку, помощь. Потому что вам и по вот этой колоде веретника там знахарь падал. Ну, всякое может быть. Может быть, у вас есть друг, да, который вам помогает, кто вот, ну, сведущий в этом вопросе. И, в общем, вариантов множество, да, в общем, помощь вам будет. И такой момент, знаете, что вместо того, чтобы возвращать то, что на самом деле вам не принадлежит, можете кидаться в меня камнями, конечно. Я понимаю, что есть моменты, когда ты не желаешь осознавать, что этот человек, ну, не твой, не для тебя, и просто пришла пора вашим дорожкам разойтись. Но вы вместо того, чтобы возвращать вот этого вот персонажа, который вас и треугольники загоняет, и лжет вам, как сивый мерин, вы проведите ритуал, пожалуйста, на то, чтобы устранить свои слабые места. Залатайте те дыры, которые у вас... Блин, как некрасиво звучит, да? Залатайте те прорехи, давайте скажем так, которые у вас на данный момент появились от влияния третьих лиц через вашего партнера и от того, что у вас уходит энергетика на ритуалы.
корнями цветов, плодов поработайте тоже, пожгите их. В дождь работаете. Вот когда дождь, тогда и совершайте ритуалы. На кухне делаете, окно открыли, дождь капает в комнату. Вообще отлично. Вот ваш вариант. Знаете, какие коренья пожгите? Корень сирени однозначно. Душистый горошек, тысячелистник. Вот эти вещи точно должны быть. Дальше, что захотите, добавите в этот набор. Прям пожгите на огне это все. Еще знаете, какой момент? Первый вариант. Ярость, гнев попробуйте убрать свою. На самом деле перед вами сейчас большое количество крутых, классных возможностей. А из-за этого человека и вообще из-за этой ситуации с этим человеком вы просто не видите эти возможности. Ярость, гнев и... Ну, в общем, они вам не будут в помощь однозначно. Вот я молодец, карты да ваши собрала. Да, вот. Так, это был у нас третий вариант. Это был у нас первый вариант. Прошу прощения. Что-то как-то... Может быть, вам еще третий стоит посмотреть. Может, что-то для себя найдете. Что я так вообще ляпнула? Ну да ладно. Благодарю вас за просмотры. Комментарии ваши оставляйте. Также в комментариях оставляйте темы для раскладов. Кому интересно посмотреть определенные вопросы, пишите. Будем рассматривать ваши предложения. Пока-пока первый вариант, а мы переходим ко второму варианту. Белые камушки. Итак, вот сюда. Смотрим, что у вас там крали. Уху! Так, здесь у нас... Ну, самое элементарное, хотели, чтобы вы там начали грустить, пить, страдать, а не двигаться к своему солнцу, к реализации намеченных планов. Чтобы вы разочаровались во всем том, во что верили, на что планы строили. Знаете, здесь что еще? Как будто, чтобы вы не радовались тому, что вы имеете. А когда человек не умеет ценить то, что есть, а хочет большего, большего и большего, тем самым он скатывается по вибрациям вниз, скажем так. Так, посмотрим-ка, что еще у вас там крали. Ребятушки. В общем так,
вы должны забить большой и толстый предмет антиквариата на все ваши планы, разочароваться в них, потерять голову от любви и отправиться в путешествие к человеку, который нисколько крал. Знаете, крал. Он крал вашу надежды. Вот что я вам хочу сказать. Он крал ваши надежды. Это крал, а прописывал вам новую линию поведения, чтобы вы обратили на него внимание и к нему приехали. Либо же взяли курс по направлению к этому человеку. Блин, смотрим на крадники, а получаем каких-то тут этих абьюзеров, блин, которые пришли и начали диктовать свои условия. Так, смотрим. Сняли ли вы его воздействие своим ритуалом? Ой, да, здесь девочки хорошо, или мальчики, уж кто смотрит, здесь вы так хорошо нахлобучили. Ой, хорошо. Ой, за эту подлость да по голове надавали. Ритуал ваш отлично прошел, хочу я вам сказать. Там расплата по полной программе идет. Дары судьбы получаете. Я сейчас уточню вот эту карту. Короче, хотели, чтобы вы собой пожертвовали, поняли? Ага. А вы такие, а дай-ка я проведу ритуал, что-то мне тут не нравится. На тебе. Получи, распишись, да? Ну, как я вам хочу сказать, товарищ-то приподсел от вашего ритуала. Еще, знаете, личность такая мерзопакостная, такая, как ползучая какая-то вот насекомое какое-то. Видите, тут даже нарисовано такое какое-то. Может, знаете, человек, вот общаешься, вроде и выглядит нормально, и хорошо одет, и вроде бы и разговаривает прилично, а ты вот прям вот чувствуешь, что оно какое-то, знаете, как что-то слизкое такое, что-то такое вертлявое, пакостное такое. Короче. Так. Так, в общем, смотрите, да-да-да, вы выкупили этот момент, что вам делается там промывка мозгов, расчесывают вашу судьбу в им нужную сторону, и вы этим моментом воспользовались удачно, да, этот скрытый умысел. И тут дар судьбы, опять эта карта вам выпадает. Ну, тут однозначно, ребята, новая жизнь, дар судьбы, что вы, известие, в общем, получите, которое вам даже как в подтверждение того, что все у вас получилось по вашему ритуалу, крадники и все остальное, что лепил этот человек, вам снято. Так. О! На кладбище работали, ребятки. Это тоже хорошо. Жадность. А что вам там жадность хочет сказать? Смотрите, поставьте себе защиты, не жадничайте на подношение. На кладбище, так на кладбище работаете, дело ваше. Где бы вы вообще не работали, подношения, не поскупитесь на подношения, потому что еще будут пробовать вас пробивать. Ставьте защиты от предателей. Там
Еще, знаете, воспользуйтесь ставами рунными, которые показывают сокрытое, то, что от вас скрыто. Вот. Ну, второй вариант здесь вообще чудесно. Так, совет вам. Какой вам может быть совет? Я вас поздравляю. Я вас просто целую, ребятки. Вы молодцы, потрудились. С защитами поработайте. На свечу защиты, понятное дело, сделать. И знаете что? В дальнейшем, ничего не бойтесь. Здесь императрица. Да, у вас есть еще какой-то, нисколько, знаете, страха, переживания, что что-то у вас не получилось по ритуалу или что-то пошло не так. Все так. Человек получает свою 9 мечей. То есть отчаяние пошло полным ходом. К предчувствиям, к снам своим прислушайтесь, ответ получите. Как я говорила, там известие вам падало, все вам покажут, не переживайте. И еще пойдите в храм, если кто с христианским эгрегором работает. Пойдите, пожалуйста, в храм и поставьте в центре свечу под куполом и попросите Всевышнего, чтобы он помог вам отпустить обиды на ваших врагов, недоброжелателей. Отпустить, вот чтобы вам помогли. А дома потом поставьте свечу на подоконник в вечернее время суток. Ну, второй вариант. Страхи отпускайте. Вы на правильном пути, не отступайтесь вообще от этого направления. Вот, даже не думайте отступать, потому что вы молодчинки. Все правильно. Не жалеем никого, как по отношению к нам. В общем, кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет. Политика партии у вас вообще чудесная. Так, это был второй вариант. Благодарю вас за просмотр. Оставляйте ваши комментарии, делитесь впечатлениями. Кому интересно, мы едем дальше, в общем. Третий вариант. Зеленые камушки. Теперь смотрим вас. Итак, смотрим, что же у вас хотели спереть. О! О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Есть два варианта. Женщина водного знака зодиака, либо эмоциональная, либо та, к кому вы были привязаны, хотела уволочь все ваши победы в социуме, в общении с другими людьми, либо из вашей семьи. Здесь хотели украсть ваш почет, ваше уважение среди коллег, друзей, либо же
чтобы ваш партнер, знаете, перестал вас видеть с хорошей стороны, вот так вот, чтобы перестал вас уважать, чтобы, в общем, вы как-то, знаете, упали в глазах общественности. Вот что крали. Что еще крали? Опять-таки семьи касается, скорее всего, это, так как здесь пара выходит, муж, жена. Еще такой момент, даже если вы не расписаны, по законам Вселенной, как только мужчина с женщиной переспали, вы считаетесь мужем и женой. Ну, это я, конечно, так утрирую, как бы, но чтобы вы суть понимали. Знаете, что еще крали? Вот чтобы этот человек, ваш партнер, опять же таки, да, как начал быть, там, может на что-то деньги не давать, эмоции не давать, да, как бы, ну, зажиматься в себе, чтобы он начал. Знаете, здесь и по вам работали, и по вашему партнеру. Работать начали недавно, но планируют вкладываться в это приличное время. То есть этот проект долгоиграющий. Видимо, взяли себе за цель вас развести. Что крали, да? Еще хочу посмотреть дополнение. По менталу работали. Да, смотрите, чтобы то, что вам принадлежит по праву, как бы это объяснить правильно? Вот вы сами по себе человек, который имеет такие качества, которые чужды вашим недоброжелателям, и они завидуют вашим качествам характера. И они хотят, чтобы другие люди перестали в вас видеть все то хорошее, что у вас есть. И чтобы вы начали, знаете, как, чтобы вас, в общем, гнобить начали. Если это общество, если же это партнер, чтобы ни подарков никаких не было, чтобы партнер, знаете, так к вам колко относился, чтобы все, что вы хотели бы получить от этого партнера, приходилось у него выбивать, я не знаю, там долго, нудно и мучительно. Ох, сейчас кое-что досмотрю, ребятки. Кое-что хочу уточнить. Ну, человек, который вам это делает, это женщина. Если смотрят девочки, это мать вашего мужа, либо сестра. Ибо отношения с этим человеком даже у вас стабильны. Ведьма, короче, она.
начинающая. Может, она себя и мнит, конечно, там, злодейкой высшего уровня, но она эту колымагу запрягла надолго, хочу я вам сказать. Это, знаете, не так, что бредовая идея стрельнула, а не получилось, все, ладно. Не. Тут эта женщина будет долго и нудно делать все, что угодно, пока не добьется того, чего она хочет. А еще с этой женщиной у вас был конфликт из-за того, что кто-то нарушил свое обещание. Вот так-то. Но мне почему-то кажется, что это родственники мужа. Если смотрят мальчики, это родственники жены, соответственно. В общем, родственники вашего партнера. Итак, что крали? Здесь намереваются украсть вашего партнера, вашего мужа. Пока что действуют только психологически. То есть это начальная стадия. Дальше начнут посерьезнее работы проводиться. Пока что разваливают как вашу, так и его психику. Вашу связь разрывают, короче говоря. Вот что крадут, что крадут. Блин, ну точно не получится у меня сегодня короткого расклада, как всегда. Такой вопрос хочу задать. Ну а правомерно ли это? То есть, а нужен ли вам этот партнер, или же не нужен, поэтому вот началась вот эта вот кутерьма у этой королевы жезловой на вас? В общем, правомерно ли то, что она влазит к вам? Ой. Так, я не хочу здесь никого пугать сейчас, но и озвучить я это должна. Понимаете, я задала какой вопрос. Как видят высшие силы вашу пару? Каковы планы высших по отношению к вам двоим? Ну, тут такой момент, знаете, неоднозначный. Короче так. Планы высших сил на вашу пару. Вы рано или поздно по отношению к этому человеку станете холодны. Превратитесь в королеву мечей. Это будет по суду. То есть так запланировано свыше. Кому нравится, называйте это по карме. Но худший вариант — это то, что вы станете вдовой. Рано или поздно. Так, я хочу все-таки уточнить. Но вариант того, что вы станете вдовой, может быть прописан вот этой подруженцией, которая делает гадостную просто, понимаете, магию на вас. Тем самым кто-то из вас не сопротивляется. Понимаете? И из-за этого идет как параллель, где этого человека просто тормознут. То есть вашего партнера, знаете, как вот он мчится, не останавливается, дабы оглядеться, и просто стоп-кран дернут, может, просто в аварию попадет. А может быть, у него очень маленький лимит, скажем так, жизненной энергии в целом, по каким бы то ни было причинам, может быть родовая, может вот это вот
Если это его мать, может, она там вообще всю жизнь чудит, понимаете, по кладбищам бегает, отвороты, привороты, рассорки, гадости, порчи лепит кому угодно. То, естественно, просто расплатится ее ребенок, и это будет как... Вот то, что сейчас с вами, это как последняя капля. Там ситуаций может быть много, я же говорю, то есть... Уже индивидуально там отдельно смотреть надо, потому что здесь очень много чего можно рассказать на самом деле. И все-таки вот дополним это все. Да ну ёп. Ой, ё-моё. Кто-то из вас слишком зависим от ожидаемого результата. А кто-то слишком жертвует собой. Поэтому у вас сложилась эта ситуация. Вот так вот. Ясную голову вам нужно сохранять. Мороки, оморочки снимайте. Так. Получилось ли у вас снять вот это все ритуалом, который вы проводили? У вас есть наставник, который также вам советовал отречься уже от этого партнера самолично. Кто-то, в общем, вам уже советовал это. И получите вы исцеление. Ребят, ну... Еще знаете, что фильтруйте, пожалуйста, всю информацию, которая к вам поступает, и не становитесь жертвой, да, если вы чего-то не хотите делать, вас очень просят, пусть хоть на коленях ползают, но вы не хотите этого делать, значит, вы этого не делаете, иначе получите по голове свыше. Слишком кого-то опекаете, бросьте вообще это делать. Прекратите. Если это мужчина, прекратите играть в роль мамы в ваших супружеских отношениях или партнерских. Вы не мать ему. И не должны ею быть. Хорош собой жертвовать. Начните любить себя в конце концов. Ой. Короче, ясно. Мороки, оморочки, как я уже и сказала, присутствуют здесь у вас. В общем, у вас отношения начались с завязки по нижним чакрам. Вам через это нужно прийти к духовности и понять, что на самом деле отношения с достойным партнером выстраиваются ровным счетом наоборот, как у вас выстроились с вот этим вашим партнером. Вот и все. Больше духовности, господа, больше духовности. Если кого-то обсуждаете, прекратите это делать. Короче, на кладбище работу проводили, кого хотели призывали, вас обсуждали, и собак на вас
спустили так прилично. Каждая собака по отдельности мелко укусит. Но если этих собак будет 1000, сами понимаете, вас разорвут на части. Дар судьбы какой-то к вам спешит. Сама карта выпала. В общем, открывайте глаза. Развязывайте их себе. Потому что если вы этого не сделаете, то вам разобьют ваши розовые очки, а они, как правило, бьются стеклами вовнутрь. Хорошо, а для того, чтобы получить вам дар судьбы, что же вам необходимо сделать? Придет к вам какое-то известие, и если у вас промелькнет мысль от этого известия о том, что человек, ваш партнер, оказывается не такой уж и хороший, как вам кажется, то вот знаете, что вам не кажется. Странно так, конечно. Смотрите, просите у предков своего рода удачи себе. Как-то покайтесь перед ними, поблагодарите их за жизнь каждого из них, кто бы ее как ни провел. Если у вас есть обиды на ваших родственников умерших, возможно, бабушек, там, дедушек, прабабушек, отпускайте это все. Какой-то еще человек вам посоветует, то есть тоже вот скажет примерно это, или говорил уже ангел-хранитель и благополучие. Кто-то вам говорил, что откажетесь от этого человека, будет у вас все хорошо. Если вы венчанные и думаете, что это вас убережет, вы ошибаетесь. На венчанных еще больше проверок сыпется свыше. Прежде чем венчаться вообще в определенном эгрегоре, в общем, нужно знать, с кем ты венчаться-то собираешься. Ой, здесь вы видите... Или видели, знаете, у вас по чуть-чуть глаза начинают открываться. В ваших глазах это один человек, а на самом деле он далеко не такой. Он из того, что вы о нем думаете, там правды 5% из 100. Все остальное у него напускное, мне кажется. В общем так, ладно, совет вам по вашим ритуалам. Обращайтесь к роду, ребята, вы сейчас на выборе стоите. Обращайтесь к роду за помощью, за поддержкой, за советами. Узнать сокрытое, разоблачить, чтобы лжецы все, знаете, как повылазили, себя показали. С родом работаете. Возможно, Возможно, сейчас возле вас находится женщина с вашего рода, которая в своей жизни, в прошлом, да, когда она была жива, она занималась темной магией.
Бояться этого не стоит вам, она вас определенным образом защищает. Единственное, что аккуратнее на поворотах, в чернуху не влазим. Если начнете с вот этой вот королевой жезлов, где тут она, красавица, если с ней начнете бороться магически, по ее условиям, себе дороже время зря потеряете. Вам нужно сделать уже этот выбор и, собственно говоря, устремиться в новую жизнь полным ходом просто, я не знаю, там... Представьте, что вы Шумахер, и вам нужно выиграть заезд. Вот так же быстро, как стартует болид Формулы-1, вы должны стартануть с того места и от тех людей, где вы сейчас находитесь. Даже еще быстрее. Даже еще быстрее, я вам хочу сказать. С ножами работайте, со свечами, в общем, все, что здесь вот на алтаре, здесь и кубки, в общем, все в ход пускайте, все абсолютно. Разные религии, разные подходы, разные, вообще все, что знаете, все в ход. Если чего-то не знаете, ищите информацию и делайте все, чтобы вытащить себя, чтобы вам шли подсказки для того, чтобы вы сделали верный выбор. Поняли меня, да? Ну, я думаю, поняли. Ой, третий вариант, как всегда, у нас тяжелый. Так, ну вы, жрица, через ясновидение вам все это покажут. Может, даже подскажут, что вам надо тут. Ну да, против вас это затеяна фигня. Вы такой светлый человек. Светлый такой человек. Живете и не думаете, что рядом с вами то говно притаилось. Думаете, что все такие, как вы. А нет, не все такие. Не все такие. Смотрите, что выпало. Черная луна, черную магию долбят против вас. Пока что влияние только на психику идет. Ну, знаете, довлияться на психику можно и до того, что вы захотите покончить жизнь самоубийством. Поэтому вообще, кроме того, что вам делают вот эту чернуху, да, кто бы ее ни делал, на самом деле вы сейчас должны понять, что это период вашей трансформации, вашего возрождения. Вы сейчас на таком этапе своей жизни, когда вы открываете себя на самом деле. И у вас вот именно тот период переламывать, вот вы посередине, вот там, где сейчас сломается, да, там и тонко. Вы сейчас на этом изломе. Если правильный выбор сделаете, правильно себя направите, очень будет круто вам. Уже до конца этого года будете получать приятные плюхи от Вселенной. Но хочу вам сказать, что по поводу грусти, переживаний и тому подобное, до 21 декабря этого года вы должны закрыть все эти гештальты. Иначе потом все усугубится. В полнолуние рунами поработайте на дорогах. Прям в полнолуние. Рунические ставы на открытие своих дорог, на то, чтобы у вас ваши способности открылись, на то, чтобы выявились враги, не знаю, что хотите, ищите, у вас вариантов направленности уйма, что можно делать. Единственное правило, вы делаете сейчас всю работу, все ритуалы и всю магическую, да, деятельность направляете на то, чтобы вырулить себя, а не отстоять кого-то, не за кого-то, в общем, боритесь, а за себя в первую очередь. Все для себя любимой. Там
Не чистим партнера, ну, как пример я говорю, да, а чистим только себя. То есть, хотим скушать пироженку, покупаем себе пироженку, а не на всю семью, чтобы всех там угостить. Ну, это я так утрирую, там, ну, чтобы вы поняли, о чем я. То же самое в магии. Вы сейчас не пытаетесь головой пробить стену, чтобы кого-то там откуда-то вырулить, а себя выруливаете. Себя выносите из этого, извините меня. Третий вариант опять такой какой-то тяжелый, вообще такая вот тяжесть у вас душевная, вот я ее прям чувствую, эту тяжесть. Еще и быстро события у вас, я смотрю, развиваются. О. Если уже ваш мужчина там вам хамить начал, холоден по отношению к вам, там, да, или там из области я работаю, я занят. Шлите лесом, короче, этого мужчину и весь тот шлейф говна, который за ним тянется. Ну, блин, тройка мечей. Ну, третьи лица в вашей семье есть. Мамы, сестры, любовницы, блин, кто у него там еще. Ой, и девятка мечей. Фу. Так, третий вариант. В общем, трансформируйтесь, я вас прошу. Очень прошу. В общем, ритуал. Ну, ритуал вы, допустим, делали. На дорогах опять. Ритуал для очищения на дорогах. Поняли? То, что я вам сказала, поработайте руникой на дорогах в полнолуние. Оно вот скоро у нас будет давеча на днях практически. Ну, как на днях. Ну, в общем, вы меня услышали, надеюсь. Так, благодарю вас за просмотр. Оставляйте ваши комментарии по поводу всего вот этого вот интересного. Смотрели крадники, а получается, что у большинства сейчас, знаете, как... Вообще тенденция по всем трем раскладам, скажу так. Ребята, каждый из вас вообще-то в одну историю может вот так вот сложиться, но у каждого из вас, знаете, на самом деле ничего не крадут, вас избавляют от балласта, который мешает вам взлететь на вашу высоту. Просто мешают вам быть на более высоких вибрациях, там, где вам место, а эти люди, они на более низких, и они... вас тормозят в развитии, и они вам не нужны, кем бы они вам ни приходились, даже если вы 40 лет в браке. Так что, в общем, всех еще раз благодарю за просмотры, оставляйте свои комментарии, делитесь своими историями, предлагайте темы для раскладов. В общем, обратной связи я буду рада. Всем пока-пока.